На вулиці Гарячі всі продукти у холодильнику. Ось і весь спектр запобіжних заходів, які ми вживаємо, аби не отруїтися влітку. Втім, недостатньо лише цього. Як запевняють медики, отруїтися можна і хлібом. В муці в условиях держав істочник заболівання картофельної це Это картофельная палочка. Собственно, то, що зустрічається в літній період. И обычно страдают именно те сорта хлеба, которые выпечены из муки высшего сорта. Но что делает наше население? приобретают хлеб, да еще стараются спросить, дайте мне хлеб теплый. Приносят домой в целлофановом пакете, да еще кладут в какую-то там кастрюлю, какую-то другую емкость закрытую. То есть дома создаются искусственные условия термостата. Прекрасные условия для развития картофельной палочки. Вечером положили хороший прекрасный хлеб, который вкусно пахнет, на вид такой хороший. А утром хлеб не узнают, что внутри мякоть становится темного цвета, Со зламонним запахом розмікчений, Этот хлеб хліб просто невозможно. Серед елементарних норм літнього сезону відмовитися від складних багатокомпонентних салатів і замінити майонез на олію. Крім цього, зазначають працівники сес є ще декілька простих, проте дійсно корисних порад, які набувають особливої актуальності у теплий сезон. Хозяйкам на заметку. Если готовятся, допустим, какие-то мясные рубленые изделия или изделия из творога, то обязательно нужно подвергать эти продукты повторной термической обработке в духовом шкафу, чтобы даже внутренняя, так сказать, внутренняя часть вот этого блюда, она прошла тщательную термическую обработку и, так сказать, тоже не послужила причиной пищевого отравления. И, конечно, такие элементарные вещи, как соблюдение правил личной гигиены. Если работает хозяйка там, с сырой продукции, там, нарезает мясо, там, работает с рыбой, птицей и так далее, то обязательно процесс закончился, мы моем руки с мылом, желательно жидким мылом, да, вот, и потом уже, допустим, занимаемся какой-то там приготовлением чего-то там, каких-то готовых продуктов. У каждой хозяйки на кухне должна быть отдельная доска для работы с сырой продукцией и Для готової продукції, там нарізки хліба і так далі. Літо яскраве за барвами і смачне на смак, щедре на продукти до столу, і на емоції, які матимуть лише позитивне забарвлення, якщо ми потурбуємося про власне здоров'я заздалегідь.